Ребята, у кого бывают такие проблемы, как отставание вот этих клипс, из-за того, что они старые, у нас потом вот здесь иногда образуется щель. Я разобрал полностью и заменил все, что есть клипсы. Клипсы дорогие, они стоят 15 гривен одна штучка. Маркировка, вот показываю маркировку. И произвожу замену всех клипс. На одной двери их 11 штук. Вот поменял их все по кругу, потому что эта дверь мне здесь отставала и подскрипывала. Тем самым решил все заменить. Снял динамик, посмотрел, Крайслер на нем написано. Ну, коротенькое видео. Снимаю старые клипсы, ставлю новые клипсы. Они жестче. Те, если брать, ну что сказать, уже мягенькое, все ушатанное. На крайняк где-то через одну можно их и поставить, но так, чтобы все разбирал как. Вот это все не разбирал, на нем повесил. Открутил один болт вот здесь снял, здесь снял у нас заглушечку, и там еще один болтик стоит. Остальное все на клипсах отщелкнули, вытащили. Не забыть подключить назад проводок. Все, всем удачи, пока.